Спортивный сезон для воспитанников Бердянского клуба «Дзеншин» успешно продолжается. Наши спортсмены ведут активную подготовку к главным соревнованиям сезона, повышают свое мастерство на тренировках и участвуют в турнирах. Одним из последних стартов, в котором бердянские каратисты смогли продемонстрировать свое мастерство, стал турнир «Катана Кап». Соревнования состоялись 8 и 9 апреля в Черноморске. На этих выходных наш клуб принял участие в международном турнире по карате «Катана Кап». Этот турнир проводится традиционно. Мы уже на этом турнире второй раз. Турнир собрал 59 клубов из 14 областей Украины. И гостями турнира были Республика Молдова. Турнир оказался довольно представительным по количеству участников. В борьбу за награды соревнований вели около 800 спортсменов различных возрастных категорий. Уровень участников Кубка был достаточно серьезным, так как команды выставили своих сильнейших каратистов. Конкуренция была очень высокая. И э, мы знаем, что сейчас карате ВКФ вошло в Олимпиаду, и э, Украинская Федерация Карате сейчас объединяет э, федерации э, карате и сейчас вошли две федерации традиционного карате это Шатакан карате Украины Скиф и ассоциация карате Украины ГКС Клуб «Заншин» в престижных соревнованиях был представлен командой в составе восьми спортсменов. Несмотря на свой немногочисленный состав, бердянские мастера карате смогли заявить о себе. Так, по итогам выступлений воспитанники Сергея Шурпана в напряженной борьбе смогли завоевать семь призовых наград. И завершили турнир на 13 месте в общекомандном зачете из 59 клубов. Особенно результативно выступил на прошедшем турнире Егор Параконный, на счету которого одна золотая, одна серебряная и одна бронзовая медаль. Я занимаюсь карате. Уже 4 года. И мне оно очень нравится. Карате войдет в мою жизнь. И я буду этим дальше заниматься. Я никогда не брошу карате, потому что оно мне очень нравится. Э -э мой любимый вид ⁇ это комитет Абсолют, в котором я именно и выиграл. Угу. И еще я люблю ката, потому что там очень много разных и различных движений. И прыжков тоже. Соревнования были сложные, было очень сложно вырвать победу, но я это сделал Высокие результаты в прошедших соревнованиях показала Иана Букина На счету воспитанницы Сергея Шурпана золотая медаль в разделе кумиты и второе место в ката Больше всего мне понравилось на этих соревнованиях, это кумите, потому что была сложная соперница И я долго ее не могла выиграть, у нас были равные поединки всегда И в, в этих соревнованиях я выиграла ее у меня было 16 человек в категории, и я провела три поединка. Первый поединок я выиграла 3-0. Второй поединок у меня было 4-2. И в финале тоже 4-2 я выиграла. Хорошие результаты на этих соревнованиях показали и вошли число призеров Влад Полянский и Екатерина Скойбеда. На счету Влада серебряная награда в разделе ката, а Екатерина Скойбеда завершила свои выступления с бронзой. Прошедшие соревнования стали генеральной репетицией перед чемпионатом мира по карате, в котором примут участие и воспитанники клуба «Дзаншин». Следующим очень серьезным будет испытанием – это чемпионат мира по штагам карате, который пройдет в городе Варна, Болгария, который мы уже через две недели выезжаем.